Вот как надо спать. Еще похрапывает. Да, Гратуша? Конечно. Легла. И правильно легла. Головой, главное дело, на подушку, а не чем-нибудь другим, да, Гратуш? Ну, вставай, мама тоже пришла спать. Грета? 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 Она даже не шевелится. Спит. Спит. Да, Гратуш? Лапочки сложилась так вся моя девочка. Ну, давай я тебя будить буду. Ну, ты, господи, что ж там тебе снится, малыш моя? Пойдем, вставай, давай. Давай, ну вставай, Гратуша, вставай. Да, да. Давай, пойдем, бужу тебя, бужу.